делаем домашний камин. Итак, вам понадобится лист пенопласта, отвертка и газ. Нужно расчертить, а потом нагреваем отвертку и делаем вот такие вот кирпичи. Юлио, мастер, хоть куда. Значит так, вот этот самый лист, который мы делали отверткой, берем и вырезаем в серединку. Вот такое вот отверстие в дупло. Серединка отдельно и дырка. И вклеиваем клеем специальным для пенопласта и втыкаем в зачистки. Далее втыкаем зачистки для